Всем привет, ребята! И это не запланированное видео, это ничего не постановое. У нас в Тольятти очень стала плохая погода. И я сейчас на даче, а все девочки, мои подружки, разъехались, мои бабушки. Вот, смотрите, везде замки висят. Везде, прям тут все в замках. Только некоторые люди, только одного человека, 2 людей я увидела, которые остались здесь на даче. И тут я просто хожу, и тут жутко, просто жутко. Ты понимаешь, что ты тут один на улице, и тут всякие скрипы. Мне очень страшно, и скрипы эти настолько жуткие. Аж там в голове черти... Вот вы сами, наверное, слышали, не знаю, камера передаст. Это настолько страшно, как будто... Не знаю. Я совершенно на улице одна, вот, смотрите. И просто пипец. Мне очень страшно. Вы сами слышите это. Надеюсь, камера передаст это. Мне от этого очень жутко. Я совершенно одна на улице, одна. Все, если даже кто-то есть, все по домам попрятались. Это там у нас в городе вообще пипец, что творится. В деревья ломают, мне звонили сейчас родные. О, смотрите. Да блин. Желуди или что они, я забыла, как они. Это, по-моему, желуди. Я буду их Ох. Я убила кровососа на желуди. Буду красить их, наверное, потом соберу. И вот. На улице просто жутко. Страшно. Вот, давайте я вам покажу. О боже, я не могу, мне страшно. Тут просто везде замки висят. У моих подруг сейчас я вам покажу, замки висят. О боже. Может, тут скрипит туалет, там, теплицы. Вот сейчас я вам покажу еще. Это очень пипец страшно. Ну просто у нас все в кухне трясется, когда дождик. Страшно очень. Вот, просто везде замки. Вот замок. Вот замок. Это страшно очень. Смотрите, вот еще замок. Это просто невыносимо страшно. Мне прям жутко. А еще там какие-то в начале улицы бухие ловили тачку. Мы с бабушкой вышли такие, сразу видно, что пьют. И там танцуют, что-то кофты, куртки снимают, одевают. Но это очень страшно. А еще в конце улицы у нас вот наркоманы. И они выезжают. О боже. Да. Этот наркоман сейчас поедет на велике кататься со своей собачкой Бучей. А он в другую сторону, он катается там по Волге, все такое. И вот мне... Это не постанова, вон там человек. Может, видно где-то вдали. Ну, не знаю. И я очень боюсь. Просто пипец. Так что это, ребята, не запланированное видео. Мне даже как-то страшно сейчас. Я просто хочу поболтать. Вот, смотрите, закрытый замок. Чтобы мне не страшно было. Если что-то со мной случится, это все будет записано на YouTube, сразу выложится. Потому что я сразу поставлю, когда выложить это, и оно выложится в YouTube. Если что со мной случится, эта запись идет специальная уже на YouTube. Я очень боюсь, что сейчас притихло или просто мы ушли от тех домов, где скрипит это все.
Просто пипец. В городе, говорят, там вообще трэш творится. Ветер, дождь и все деревья ломает. Ну, на даче, фух, слава богу, нет ничего такого. Так, я сейчас просто по улице гуляю. Тут вообще никого. Смотрите. Так, сколько машинок стоит? 3 машины стоит. Это вообще что? Извините за мое удивление, но просто это очень страшно. Давайте я сейчас подойду к дому, где скрипит. Это сильно, очень страшно, аж прям на душе. Чё, что пойму. О боже, тут 2 дома напротив друг друга, и там скрипит. У меня аж дрожь по коже. Надо... Нет, это не из-за того, что на даче холодно. Ой, давайте рябинку сорвем. Пофоткаемся в Инстаграм. Так вот. Нормальный кусочек рябинки. О боже. Прям пипец. Рябинка. Фоткаться потом будем. Вы сами это прекрасно слышите. Это очень страшно. Хотя здесь люди сейчас должны быть. Почему они не закроют? Мне просто очень интересно. Люди в этом доме есть, я знаю точно у них, потому что кролики. Почему они не закроют эту чертову дверь, которая пугает не только, наверное, меня, но и их. Кстати, я живу на дачах приморских в Подстёпках. Да-да-да. Вон моя бабушка там вышла. Сейчас я домой зайду. На этом видео закончится. Так что, ребята, не советую сейчас ехать. Я даже не знаю, куда нам деться. В Тольятти. Если в городе там фак юбит, что творится. А на даче холодно и скрипит все. Ну, не знаю, у кого все нормально на даче, кто живет на ПТО, не знаю, что у них там. У нас на дачах приморских пипец. Так что всем пока, ребята, с вами была я, Саша. Ставьте лайки, подписывайтесь.